Вязаный, вязаные елки. Вот

По крайней мере, в нашем комментарновском районе все организовано. Официально обращается в мэрию человек, частный предприниматель для выделения ему места по торговле елками. Официально их по заявке получает в зеленом хозяйстве. Каждая елка чипуется. По этому чипу по штрихходу можно считать, где она приобретена, в каком зеленом хозяйстве, когда, за какую цену приобретена. На нее в зеленом хозяйстве выдаются документы официальные. Потом человек едет на место, где ему выделил, администрация выделила, приводит это место в порядок и за это место отвечает во время торговли, после торговли. Любой гражданин, который хочет купить елку, может поинтересоваться у гражданина, где он ее взял, а это ель или сосна. Ну, любую информацию частные предприниматель обязан делать. И на сегодняшний день пока нет ни одной жалобы от граждан о том, что по Комитеновскому району найдена и санкционированная торговля елками. Нигде нет жалоб о том, что продают елки без чипа. На сегодняшний день пока образцово-показательно по району проходит торговля новогодними Сейчас мы убедились, прошли по всем местам, увидели и сами чипы, и ордера, чистота, порядок на районе. Ну, конечно, спасибо за это администрации, что настолько организовано у нас все происходит. С нашей стороны ведутся проверки по вызовам активистов. С самого первого дня, как только начали выставляться новогодние елки по району, активисты у нас разных организаций и общественные города Харькова и общеизвестная «Свобода», «Азов» и другие ездят по району, выявляют момент когда выгружается елки на территорию, звонят 102 для того, чтобы патрульные полицейские подъехали на место и сразу на месте выявили, есть документы на торговлю или нет. Если такие факты выявлялись и документы не были привезены вовремя, то такая торговля блокировалась для выяснения обстоятельств. Составлять надо админматериал и передавать его в суд за несанкционированную торговлю. Либо привозили документы, и разрешали торгу... торговлю. Я опять повторюсь, на сегодняшний день не выявлен ни одного факта незаконной торговли елками. Что это за кокол? Можно узнать или нет? А не